Вихрь снега хлестал по лицу, как тысячи невидимых кнутов, а мороз вгрызался в кожу, словно голодный зверь. Иван Петрович, 25-летний парень из подмосковного городка, стоял на пороге родного дома, сжимая в руках потрепанный рюкзак, единственное, что осталось от его жизни. «Ты — позор! Убирайся, пока не поздно!» — крикнул отец, захлопывая дверь с такой силой, что эхо разнеслось по заснеженной улице, как приговор. В тот миг, под ледяным небом России, где любовь к такому, как он, считалась грехом хуже смерти, Иван понял, его сердце, бьющееся в ритме запретных желаний, теперь бьется в одиночестве на краю пропасти. Снег падал густыми хлопьями, засыпая следы его шагов, словно пытаясь стереть само его существование. Иван шел вперед, не зная куда, ноги проваливались в сугробы по колено, а ветер завывал, как стая волков, преследующая раненого. Воспоминания нахлынули волной. Детство в тесной квартире, где отец, строгий ветеран, учил его быть мужчиной, мать, с ее тихой верой в Бога и семью, шептала молитвы за нормальную жизнь. А потом, тот вечер, когда брат нашел его сообщение в телефоне. «Ты гей. Ты что, с ума сошел? В нашей семье такого не бывает». Слова брата жгли, как сигарета, прижатая к коже. Они не кричали, не били, просто вытолкали в ночь, в метель, что бушевала над Подмосковьем уже третий день. Иван вспомнил, как мать отвернулась, крестясь: «Господи, прости его». Прости. За что? За то, что он любил не так, как они хотели. Он брел по пустынной дороге, ведущей к трассе, где редкие фуры проносились, как призраки, освещая его силуэт фарами. Холод проникал в кости, заставляя зубы стучать, а пальцы онеметь. Куда теперь? В Москву. Кому? Мысли кружились в голове, как снежинки в вихре. У него были друзья, те, кто знал его тайну, но страх сковывал, а вдруг и они отвернутся. Россия, его родина, земля медведей и балалаек, где гордость за нацию смешивалась с ненавистью к чужим, не прощала слабостей. Законы шептали о пропаганде, соседи сплетничали за спиной, а церковь гремела анафемой. Иван остановился, прислонившись к старому фонарному столбу, и заплакал, слезы замерзали на щеках, превращаясь в ледяные капли. Но в этой боли родилось что-то новое, ярость, смешанная с решимостью. «Я не умру здесь. Я найду свой путь». Ночь опустилась тяжелым покрывалом, луна пряталась за тучами, а метель набирала силу. Иван добрался до окраины городка, где стоял заброшенный склад орелисита советских времен, с ржавыми стенами и разбитыми окнами. Он ввалился внутрь, дрожа, и развалился на куче старых ящиков, кутаясь в тонкую куртку. Рюкзак вывалил содержимое: пачка сигарет, фото семьи, теперь ненавистная, пара сотен рублей и потрепанная книга стихов Есенина — единственная роскошь, что он захватил. «Серебряный месяц плывет над полями», — прошептал он, открывая страницы, но слова расплывались от холода. Сон пришел тяжелый, прерывистый, полный кошмаров: отец с ремнем, брат с ухмылкой, мать в черном платке на похоронах. Проснулся он от шума, скрип двери, шаги. Сердце заколотилось. Кто? Бандиты. Или спасение. В полумраке склада стоял мужчина, высокий, в теплой парке, с бородой, покрытой инеем. «Эй, парень, ты живой?» Голос был низкий, теплый, как глоток чая в мороз. Иван приподнялся, щурясь. Незнакомец был лет 30, с глазами цвета сибирского неба, шрамом на щеке и руками, огрубевшими от работы. «Яда. Просто. Замерзаю», — выдавил Иван, пытаясь сесть. Мужчина подошел, протягивая термос. «Пей. Горячий чай с ромом. Меня зовут Алексей. Я механик из соседней деревни, ехал мимо, увидел свет в окне». Алексей. Имя простое, русское, но в нем звучала сила, как в песнях о героях Севера. Иван отпил, тепло разлилось по венам, отгоняя холод.
Они заговорили. Алексей рассказал о своей жизни, сирота, вырос в интернате, теперь чинит трактора, живет один в старом доме у реки. А ты? Что забыл в такой буре? Иван замялся, но что-то в глазах Алексея, понимание, без осуждения, развязало язык. Семья. Выгнала. За то, что я не такой. Слова повисли в воздухе, тяжелые, как снег на ветках. Алексей кивнул, не отводя взгляда. Знаю, как это. В нашей стране такие, как мы, тени. Но тени тоже имеют право на свет. Мы. Иван замер, сердце пропустило удар. Алексей улыбнулся уголком рта. Да, парень. И я тоже. И не один такой. В тот миг, в холодном складе, под вой ветра, между двумя изгоями вспыхнула искра, не просто выживание, а начало чего-то большего. Они просидели до рассвета, деля тепло и истории. Иван о своей мечте стать художником, о тайных рисунках, где мужчины обнимались под звездами, Алексей о потерянной любви в армии, где поцелуй стоил карьеры. Когда метель утихла, Алексей сказал: «Езжай со мной. В Москву. Там есть место, где такие, как мы, дышат свободнее». Иван кивнул, и они вышли в мир, два силуэта на белом полотне, идущие к неизвестному. Но судьба, как русская зима, не отпускала так просто. Пока они садились в старый «Жигули» Алексея, телефон Ивана зазвонил, номер матери. «Иван, вернись». «Отец». Он в ярости. «Мы позвонили в полицию. Ты украл деньги из дома». Голос матери дрожал, но в нем сквозила не забота, а угроза. «Украл. Иван никогда». Но брат, да, брат, с его жадностью. Ложь, сплетенная в паутину, уже опутывала его. «Мама, это неправда!» — крикнул он, но трубка замолчала. Алексей завел мотор. «Не верь. Они хотят сломать тебя до конца». Машина рванула по трассе, оставляя позади метель и предательство, но Иван знал, буря только начиналась. Дорога в Москву вела серой лентой сквозь леса, усыпанные снегом, как сказочный, но злой мир из былин. «Жигули» Алексея кашляли и чихали, но держались, словно старый конь, несущий двух путников к спасению. Иван сидел, вцепившись в сиденье, мысли его метались, как зайцы в чаще: семья, ложь, полиция. Почему они так? Я же их сын, брат. Прошептал он, глядя в окно, где мелькали голые березы, символы русской тоски. Алексей положил руку на его плечо, жест простой, но в нем была нежность, которой Иван не знал годами. Потому что страх — Ваня. Страх перед тем, что не вписывается в их картину мира. В России мы все узники традиций, церковь, государство, соседи с их моралью. Но любовь. Она сильнее клеток. Они остановились у придорожного кафе, крошечного, с запахом борща и блинов, где еры пили чай из подстаканников и спорили о футболе. Внутри было тепло, пар от еды клубился, как дым от костра. Иван заказал кофе, но руки дрожали, адреналин от звонка матери еще не ушел. Алексей ел молча, наблюдая. «Расскажи о себе». «Что ты рисуешь?» Иван улыбнулся впервые за ночь. Людей. Настоящих. Не тех, кого показывают по телеку, героев с мускулами и бабами. А тех, кто прячется, поцелуи в тени, взгляды через комнату. Хочу выставку. Когда-нибудь. Алексей кивнул. В Москве есть место. Клубы, галереи для наших. Я знаю одного, Сергей, коллекционер. Поможет. Слово «наших» грело, как огонь в печи, впервые Иван не чувствовал себя монстром. Пока они ехали дальше, солнце пробилось сквозь тучи, окрашивая снег в розовый, редкий миг красоты в серой зиме. Разговоры текли рекой, Алексей поведал о своей юности в Сибири, где морозы по -50, а любовь прятали под слоем льда. Был парень в части, Дима.
Мы целовались в бане, думали, никто не увидит. Увидели. Его перевели, меня, под трибунал за аморальность. С тех пор один. Голос Алексея дрогнул, и Иван увидел трещину в его броне, рану, не зажившую. А теперь? Один. Спросил Иван тихо. Алексей взглянул, глаза встретились, было. Пока не встретил замерзающего художника в складе. Сердце Ивана подпрыгнуло, это был флирт, робкий, но настоящий, как первый снег. Москва встретила их смогом и гулом, мегаполис, где миллионы душ теряются в толпе, но для таких, как они, лабиринт надежд и опасностей. Алексей привез Ивана в свою квартиру на окраине, хрущевку с обшарпанными стенами, но с видом на Москву-реку, где летом гуляют влюбленные. «Живи здесь». «Сколько нужно», — сказал он, кидая ключи. Иван огляделся, стопки книг по механике, плакаты с видами Урала, гитара в углу. «Спасибо. Я не знаю, как отплатить». Алексей усмехнулся. «Поцелуем?» «Шучу. Просто будь собой». Вечер прошел в тишине, ужин из пельменей, самогон из бутылки, разговоры до полуночи. Когда Иван лег на диван, а Алексей — в спальню, он услышал: «Спокойный, Ваня. И помни, ты не один». Но утро принесло бурю новую. Телефон зазвонил снова, на этот раз незнакомый номер. «Иван Петрович. Это капитан милиции. Вы разыскиваетесь за кражу. Семья подала заявление. Будьте добры, явитесь в отделение». Голос был сухим, как осенний лист. Иван побледнел, показывая трубку Алексею. «Они меня сдадут». Алексей нахмурился. Классика. В России семьи иногда хуже врагов. Твой брат, наверное, хочет наследство. Но мы не сдадимся. Они решили, сперва к Сергею, коллекционеру. Дорога через пробки, мимо Кремля с его золотыми куполами, символами власти, что давит слабых. Сергей жил в центре, в квартире, полной картин, Малевич, современные абстракции и тайные портреты обнаженных мужчин, полные страсти. Сергей, 50-летний дядька с седыми висками и шармом интеллектуала, выслушал историю Ивана за чаем. Кража. Ха. Типичный трюк консерваторов. В 2013-м приняли закон против пропаганды, а теперь и семье охотятся. Но ты — талант. Покажи рисунки. Иван достал блокнот, наброски, сам Алексей в полумраке, его шрам как карта судьбы, поцелуй в метели, силуэты в снегу. Сергей ахнул. Браво! Это голос поколения. Я организую выставку. Маленькую, андерграунд. В клубе «Ночной волк», там свои. Радость вспыхнула в груди Ивана, но тень ложа семьи нависла. Вечером пришло СМС от брата: «Вернись, или сядешь». Деньги наши. Ночь в квартире Алексея была первой настоящей. Они сидели на кухне, пили чай, и руки их соприкоснулись, случайно. Нет. Иван повернулся, губы встретились в поцелуе, робком, потом жадном, как будто оба ждали этого всю жизнь. «Алексей-то!» — прошептал Иван, чувствуя тепло тела, запах машинного масла и табака. «Шаша, просто будь», — ответил тот, обнимая крепче. В ту ночь Москва за окном сияла огнями, а в комнате рождалась любовь, хрупкая, как первый лед, но крепкая, как русская душа. Но на рассвете раздался стук в дверь, 2 милиционера. «Иван Петрович?» «Открывайте. Ордер на арест». Дверь распахнулась с треском, и мир сузился до 2 фигур в форме, суровые лица, холодные глаза, как у волков в степи. «Иван Петрович, вы арестованы по подозрению в краже». «Руки за спину», — прогремел старший с нашивкой капитана. Иван замер, сердце колотилось, как барабан в груди. Алексей встал между ними. «Подождите. Это ошибка. У него алиби,
Он был со мной. Капитан усмехнулся. Алиби от любовничка? В нашей стране это не катит. Семья ждет в отделении. Слово «любовничка» ударило, как пощечина, обнажив рану. Иван не сопротивлялся, наручники защелкнулись холодом на запястьях, и его вывели в подъезд мимо соседей, шепчущихся «вор» или хуже. Машина милиции мчалась по ночным улицам Москвы. Огни витрин, рекламы, толпы на Тверской, где жизнь кипит, не зная о его аде. В участке запах пота и кофе, лампы дневного света, режущие глаза. Семья ждала в комнате для допросов. Отец — скалой, с красными глазами от ярости или виски. Мать, бледная, с платком, сжимая крест. Брат, Дима, с фальшивой ухмылкой, как у Иуды. «Сынок, зачем?» «Деньги, на дом, на сестру». Всхлипнула мать, но Иван увидел в ее глазах не слезы раскаяния, а страх перед сплетнями. «Мама, я ничего не брал». «Это Дима». Он всегда завидовал. Брат вспыхнул. «Лжец. Ты, гей, позор, теперь еще и вор. Мы тебя вырастили, а ты...» Отец ударил кулаком по столу. «Молчать. В тюрьме образумится». Допрос тянулся часами, протоколы, подписи, угрозы. «Признайся и смягчим», — давил следователь, лысеющий тип с голосом, как гравий. Иван молчал, повторяя про себя: «Я не виновен». Любовь — не преступление. Наконец, его бросили в камеру, тесную клетку на подвале, с койкой и ржавыми решетками. Ночь была адом, стоны соседей по несчастью, пьяницы, воры, политические, эхо шагов охранников. Иван свернулся калачиком, думая об Алексее, его поцелуй, тепло рук. «Держись, Ваня». «Я вытащу», — шептал он в темноту. Утром, суд, Фемида в России быстра, как молния для бедных. Прокурор гремел: кража из семьи, мотив, месть за моральность. Адвокат, назначенный, сонный, бормотал: нет доказательств. Но семья свидетельствовала: отец, он всегда был странным, мать, бог-свидетель, брат, с чековыми записями, подделанными, наверное. Приговор — 3 месяца ареста в СИЗО, пока расследование. Иван вышел из зала в наручниках, мимо матери, что отвернулась. «Прости, мама. Но я не сломаюсь». В автозаке, трясясь по ухабам, он увидел Москву, Красную площадь, где Ленин когда-то обещал равенство, а теперь... Теперь для него — цепи. СИЗО на окраине, бетонный монстр, где сотни душ гниют в ожидании. Камера на 4, алкаш, татарин-воришка, молодой парень за наркоту, и он, педик, как сразу окрестили. «Эй, голубой, не подходи», — рычал сосед, но Иван держался, рисовал пальцем на стене лица любимых, абстрактные бури чувств. Алексей не забыл. Через неделю — передача, пачка сигарет, блокнот, записка «Люблю». Сергей собирает подписи. «Держись». Слова «люблю» жгли слезами, первая настоящая любовь в жизни Ивана, рожденная в метели, теперь и якорь в аду. Он писал письма не Алексею, а себе, о России, где гомофобия, как вирус, распространяемый телевидением, церковью, даже друзьями. Мы — не болезнь. Мы — часть этой земли, как Волга, как тайга. В камере время тянулось, как смола, драки за еду, допросы, шепотки о побеге. Один раз — бунт, парень за наркоту рассказала о наших в соседней камере тайной сети, где геи делятся историями. Есть клуб вне стен, Аркадия. Там ждут. Месяц пролетел в муках, но и в росте. Иван нарисовал серию «Метель души», эскизы на обрывках бумаги, полные боли и света. Брат приходил на свидание: «Откажись от своей любовцы, и мы снимем обвинение». Иван рассмеялся: «Никогда. Это вы, преступники против сердца». Выходя из сезона «Условное», он увидел Алексея у ворот с цветами, несмотря на мороз. Объятия, крепкие,
Поцелуй, украденный за углом. Ты свободен. Выставка через неделю. Но свобода была иллюзией, семья не унималась, шептала следователям о пропаганде, о заразе. Ночь в квартире, страстная, полная слез и ласк, тело сплелись, как корни в земле, и Иван прошептал: «Я твой». Навсегда. Но утро принесло удар, повестка в суд, новое дело, за пропаганду нетрадиционных отношений. Семья подала, мать с ее благом. «Они хотят меня уничтожить», — сказал Иван, бледнее. Алексей обнял: «Мы поборемся. Вместе». Выставка в «Ночном волке», подпольном клубе в подвале Старого театра на Арбате, была как вспышка в темноте. Зал полный, художники, активисты, геи и лесбиянки из всех слоев, от офисных клерков до поэтов, скрывающихся под псевдонимами. Картины Ивана висели под тусклым светом ламп, метель изгнания, фигура в снегу, одинокая, но с рукой, тянущейся к свету, поцелуй в бетоне, силуэты в камере, полной нежности, семейный приговор, стол с крестом и наручниками. Толпа ахала, шепталась: это крик души. Россия нуждается в таких голосах. Сергей, хозяин вечера, поднял бокал за Ивана. За любовь, что не сломать законами. Алексей стоял рядом, рука в руке, тайно, но гордо. Ты звезда, Ваня. Твои картины — оружие. Иван сиял, но тень суда нависла. Завтра — слушание по пропаганде. Закон 2013-го, защита детей, стал кнутом для всех: поцелуй, преступление, слово о любви, яд. Семья использовала выставку, брат сфотографировал, подал в суд как доказательство. «Они хотят шоу», — сказал Иван, возвращаясь домой под дождем, апрельским, мокрым, смывающим снег. В квартире ужин, вино, разговоры о будущем. Уедем? В Питер. Или за границу. Алексей покачал головой: бежать не наш путь. Мы изменим здесь. Суд в душном зале с портретом Путина, где судья, женщина средних лет с крестиком, читала обвинение: распространение идей, вредных для нравственности. Свидетели, родственники. Отец дал показания: мой сын — жертва западной заразы. Он крадет, соблазняет, разрушает семью. Мать молчала, но ее глаза, полные вины. Иван встал: ваша честь, это не пропаганда. Это правда. Я люблю мужчину, как вы, мужа. Где преступление в сердце? Зал зашептался. Адвокат, нанятый Сергеем, молодой гей-юрист, аргументировал: свобода слова, ИСПЧ, право человека. Но приговор, штраф, условный срок, запрет на публичные акции. Победа. Поражение? Спросил Иван, выходя. Алексей ждал у входа. Победа. Ты говорил правду. Они гуляли по Москве, по ВДНХ, где фонтаны поют весной, мимо павильонов с советским величием. Помнишь метель? Тогда я думал, конец. А теперь начало. Поцелуй под липами, смелый, на виду, вызвал взгляды, но и улыбки от прохожих. Любовь расцветала. Совместные вечера, где Алексей играл на гитаре песни Высоцкого, Иван рисовал их двоих, обнаженных, в объятиях, под луной над Кремлем. Но семья не сдавалась. Дима звонил: сними картины, или хуже будет. Отец болен, твоя вина. Иван поехал домой, один, в подмосковный дом, где все началось. Мать открыла, постаревшая, с дрожащими руками. Сынок. Прости. Отец лежал в постели, инфаркт, шептал доктор. Ты. Монстр, прохрипел он, но в глазах трещина. Иван сел у кровати. Папа, я твой сын. Гей, не приговор. Любовь, дар. Разговор длился час, слезы, крики, объятия. Мать крестилась, церковь говорит. Но сердце мое болит. Брат влетел: убирайся.
Ты его убьешь. Драка, словесная, кулаки сжаты. Иван ушел, но с надеждой семя посеяно. Вернувшись, он нашел Алексея с новостями. Сергей, статья в «Новой газете». Твоя история — сенсация. Активисты поддержат. Но радость омрачилась, анонимное письмо — угроза. Прекрати, или сядешь по-настоящему. Семья знает людей. Ночь была бессонной, страх вернулся, как волк. «Что делать?» — спросил Иван. Алексей обнял: бороться. Любовью. Лето в Москве, духота, парки полные влюбленных, но для Ивана — зной борьбы. Статья в «Новой» разлетелась. Изгнанный в метель, история гея, которого семья сдала в тюрьму. Комментарии: яд и мед, герой, позор России, западная агентура. Активисты, группа «Лустрада», лесбиянки и геи из Питера, приехали, митинг у мэрии, плакаты «Любовь не преступление». Иван говорил в микрофон, голос дрожал: «Моя семья, как страна, любит условно. Но я прощаю. Потому что ненависть — цепи для всех». Толпа аплодировала, но ОМОН стоял рядом, напоминание о границах. Алексей стал опорой. Вместе они ездили Ярославль, на Волгу, романтическая поездка, где купались голыми в реке, шептали признания под звездами. «Ты — моя муза», — говорил Иван, рисуя Алексея на берегу, мускулы, шрам, глаза, полные страсти. Но тень семьи росла, отец умер, инфаркт, перед смертью шепнул матери: «Пусть живет». Похороны в городке, под дождем. Иван пришел, в черном, с цветами. Брат набросился: «Не смей. Ты убийца». Мать обняла: «Остаться. Прости нас». Разговор у могилы, катарсис, мы боялись. Церковь, соседи. Но ты — кровь наша. Иван плакал: «Я люблю вас. Но и себя». Вернувшись, они решили, свадьба неофициальная, но их в клубе с друзьями. Вечер, фейерверк, тосты, танцы под калинку в гей-версии, кольца, простые, серебряные. «Навсегда», — сказал Алексей, целуя. Но наутро удар, арест Димы Алексея, нет, ложный вызов, но полиция ворвалась, пропаганда. Митинг, доказательства. Ивана забрали снова, на этот раз на неделю, в камеру с политическими. Там истории, навальницы, феминистки, геи из Чечни, бежавшие от чисток. «Мы — диссиденты любви», — сказал один узбек по имени Рустам. Освободили под залог, Сергей заплатил. Но семья контратаковала, мать, под давлением брата, дала интервью телевидению: «Мой сын сбился с пути. Молись за него». Шоу «Пусть говорят», цирк, где эксперты гремели: гомосексуализм — болезнь Запада. Рейтинг взлетел, угрозы посыпались: «Сожжем твои картины». Иван сломался, ночь в слезах, у Алексея: «Бежать?» Нет, решил, останемся. Покажем силу. Осень принесла выставку большую, в Питере, в Эрмитаже. Нет, в Независимой галерее. Картина Ивана, хит «Метель и любовь», серия о пути от изгнания к единству. Критики писали: голос новой России, толерантной, человеческой. Но брат не унялся, подкупил людей, нападение на Алексея по пути с работы. Бойня в переулке, нож, кровь, сирена. Иван в больнице, у постели: «Живи. Ты — моя жизнь». Алексей выжил, шрамы новые, но дух крепче. Они не сломают нас. Зима вернулась, метель, как эхо прошлого. Иван и Алексей уехали в Карелию, хижина у озера, где тишина лечит. Там признание: «Я боюсь, но с тобой нет». Поцелуи у костра, планы, книга. Фильм. Изменить закон. Но телефон, мать, Дима арестован.
За подделку. Помоги. Иван вернулся в городок, в дом. Брат в камере. Брат, прости. Завидовал. Хотел быть, как ты, смелым. Прощение, горькое, но настоящее. Зима в Карелии, сказка из льда и огня, озеро замерзло, леса в снегу, а хижина Алексея и Ивана — убежище душ. Дни, дрова, сауна, ночи в объятиях, где тело говорят то, что слова не могут. «Здесь наш рай», — шептал Алексей, целуя шрамы Ивана, невидимые от предательства. Но идиллия трещала, новости из Москвы. Кампания против пропаганды усилилась, арест активистов, шепота спецоперации против ЛГБТ. Сергей звонил. «Твоя история, вон». Подписная петиция — 50 тысяч. Иван гордился, но страх грыз. А если нас найдут? Они решили — книга. Иван писал мемуары «Метель сердца», главы о метели, тюрьме, любви. Алексей редактировал, добавляя свои воспоминания. В армии я прятал фото Димы в ботинке. Думал, навсегда потерял. Смех, слезы, терапия. Но брат, Дима, вышел под залог, мать умоляла: прими его. Семья. Встреча в кафе Подмосковья, напряженная, Дима, сломленный, глаза красные. Я был идиотом. Хотел денег, внимания. Прости. Иван обнял: прости. Но знай, моя любовь — не выбор. Она — я. Брат кивнул: помогу. Сниму обвинение. Возвращение в Москву, весна, цветы на бульварах, надежда. Выставка в столице, аншлаг, политики, знаменитости, даже священник-отступник, благословляющий любовь Бога. Речь Ивана: Россия, мать, а не судья. Примите нас, сыновей. Аплодисменты, но и крики, гомофобы с плакатами «Содом». Драка, ОМОН разогнал, но видео разлетелось, герои против тьмы. Любовь расцвела, годовщина, ужин на крыше, шампанское, танец под дождем. «Женюсь на тебе», — сказал Алексей, на колени, кольцо. Иван заплакал: да. Но тьма не спит, анонимы, угрозы Алексею на работе, уволь гея или закроем. Босс, друг, но давление. Иван поддержал: найдем новое. Вместе ремонт гаража в кооператив, где геи чинят машины, делятся историями. Наше братство, смеялся Алексей. Лето, поездка в Крым, теперь наш, но с рейнбоу-флагами тайнами. Пляжи, море, поцелуй на рассвете. Но мать заболела, рак, шептала: хочу увидеть твоего Алексея. Визит в больницу, неловкий, но теплый, чай, разговоры. Он хороший. Как сын, сказала она, держа руку Ивана. Смерть, тихая, с прощением в глазах. Похороны, примирение, брат помог, соседи шептали: прости. Иван у могилы: мама, спасибо. Ты любила по-своему. Осень, книга вышла, тираж 10 тысяч, рецензии, гимн человечности. Но суд, апелляция семьи, брат передумал. Нет, шантаж от патриотов. Новый арест Ивана за клевету на семью. Камера снова, но теперь друзья, петиции, протесты. Алексей снаружи: держись. Я жду. Освобождение, триумф, ИСПЧ вмешался, дело закрыто. Встреча, аэропорт? Нет, вокзал, объятия, слезы. «Никогда больше», — прошептал Алексей. Осень в России, золотая, но с привкусом хвои и разлук, листья падают, как слезы, а ветер несет перемены. После освобождения Иван и Алексей поселились в Питере, городе мостов и каналов, где Невский шепчет секреты. Квартира у Фонтанки, маленькая, но с видом на белые ночи будущих. «Здесь наш дом»,
сказал Иван, вешая картины, теперь не боль, а триумф, возрождение в огне, серия о любви, что побеждает цепи. Работа, Иван в галерее, Алексей, механик в порту, вечера, театр, оперы Чайковского, с его тайной, каких. Но шрамы болят, терапия у психолога, для геев, группы поддержки. Твоя семья — травма, говорит доктор. Иван кивает, но и урок. Прощение, незабвение. Брат звонит реже, но искренне. Я В.А. Трезвый. Хочу помочь компании. Компания «Сердце России», петиция за отмену пропаганды, митинги от Москвы до Владивостока. Иван — лицо, интервью BBC, Эхо Москвы. Мы — не меньшинство. Мы — зеркало общества. Примите себя. Угрозы, да, но охрана от друзей. Романтика, пикник на Эльбе. Нет, на Неве, лодка, вино, звезды. Помнишь метель? Тогда конец. Теперь вечность, шепчет Алексей. Иван рисует портрет, они вдвоем, под радугой над куполами Исаакия. Зима, Рождество, не церковное, а их елка с гирляндами, подарки, стихи, часы. Но кризис, Алексей, депрессия, шрамы от ножа ноют. Я боюсь потерять тебя, признается. Иван, никогда. Мы — одно. Весна, триумф, закон смягчен, ИСПЧ выиграл, пропаганда для взрослых кей. Праздник, в клубе, толпа радуги. Речь Ивана, за маму, за отца, за всех, кто ошибся. Любовь, мост, а не стена. Брат приезжает с женой, племянником, дядя Иван — герой. Объятия, исцеление. Лето, путешествие, Сибирь, дом Алексея. Тайга, баня, Байкал, синий, как глаза. Здесь я родился заново, говорит Алексей. Но тень, новости, чистки в республиках, геи в бегах. Мы вернемся, изменим, обещают. Осень, книга 2, любовь после метели. Тираж, Европа. Награда в Берлине, но они едут вместе, наши сердца универсальны. Зима 2025-го, мягкая, без метелей, как знак судьбы, Россия меняется медленно, но верно. Иван и Алексей, теперь мужья в душе, с кольцами и клятвами под луной. Дом в Питере, полон, картины, книги, друзья на ужинах. Выставка-ретроспектива в Третьяковке, чудо, путь изгнанника. Толпа, слезы, аплодисменты. «Ты — легенда», — шепчет Сергей. Брат Дима изменился, открыл центр для ЛГБТ-жертв в Подмосковье с портретом матери. Она бы гордилась, говорит он Ивана по видео. Прощение полное, мы — семья. По-настоящему. Любовь зрелая, путешествие, Япония, где сакуры шепчут о хрупкости, Италия, где Венеция, как их объятия, полные воды и света. Но корни в России, лекции в универах, любовь как искусство. Молодежь слушает, вы — надежда. Кризис последний, Алексей, рак от стресса прошлых. Больница, ад, но Ивану постели, живи. Наши метели кончились. Химия, молитвы, их светские. Чудо, ремиссия. Вместе непобедимы. Кульминация, свадьба, легально. В Европе, но символ, в России, на Невском, с друзьями. Кольца, поцелуй, на виду. Толпа аплодирует, счастье. Кет, осмысленный, года спустя, Иван, автор бестселлера, Алексей, мастерская для молодежи. Они, отцы, усыновили мальчика из интерната, сироту, как Алексей. Наша семья — любовь. Под метелью, мягкой, на балконе.
Помнишь ту ночь? Да. Она родила нас. Поцелуй вечный. Россия, их дом, с шрамами, но с сердцем. Любовь побеждает не громом, а теплом. Конец. Нет, начало.